результате серьезной жертвенной борьбы с пандемией народ Китая сплотился еще больше вокруг своего руководства, и Китай вышел из пандемии более сплоченным обществом, чем до этого. Это как раз-таки и является доказательством правильности пути и согласия государства и общества внутри Китайской Народной Республики. В рамках которых Китай совместно реализует масштабные проекты с целым рядом государств, в том числе и с Белоруссией. В ближайшее время, мы уверены, здесь, в этом великом камне, будет сосредоточена экономика будущего, современные технологии. И это даст развитие и всей инициативе, и Республики Беларусь в том числе. Для нас очень важен китайский опыт, потому что мы видим в этом много схожего, опять же, с белорусским народом. Мы также видим энергетику нашего народа на созидание, и хотели бы, чтобы у нас были похожие успехи, как у китайского народа. Мы полагаем, что он очень важен, потому что он открывает перспективы цивилизационного развития. На него или в него включаются такие важные элементы, как экология, равный доступ к ресурсам, мир и миролюбие, справедливость во внешней политике. Это несомненный вклад китайского народа в развитие нашего планетарного масштаба и общества планетарного масштаба.